трусоват был Ваня бедный. Раз он позднею порой, весь в поту от страха бледный, через кладбище шел домой. Бедный Ваня еле дышит, спотыкаясь, чуть бредет. По могилам вдруг он слышит, кто-то кость ворча грызет. Ваня встал, шагнуть не может. Боже, думает бедняк, это верно кости гложет, красногубый вурдалак. Горе, малый я не сильный, съест упырь меня совсем, если сам земли могильной я с молитвою не съем. Что же, вместо вурдалака вы представьте Ване злость, в темноте пред ним собака на могиле гложет кость.